26 січня представники змі Слов'янська мали нагоду поставити питання виконуючому обов'язки міського голови Олегу Зантову. Полілог, очільник міста розпочав із доповіді про плани на святкування 370-ї річниці Слов'янська в рамках підготовки до Дню міста, до юбілею 370 сімдесят ліття і було прийнято рішення у початку ну, скажем так, посыла такого для реконструкции площади. На сегодняшний момент уже вчера собира... позавчера, нет, в пятницу собиралась рабочая группа, которая объявит конкурс. Он будет состоять из двух частей. Первый – это конкурс идей, он будет идти в течение февраля месяца до начала апреля, потом эти идеи будут консолидироваться, обрабатываться, и на втором этапе будут уже определены профессиональные архитекторы или же организации, которые будут заниматься конкретной разработкой проекта. Город сейчас, не имея денег Изыскивая последние ресурсы для восстановления жилья, он, естественно, не может потратить эти деньги на реконструкцию площади. Будем искать инвесторов, и попутно будет идти работа. То есть, я думаю, в летний период мы выйдем уже на реконструкцию. Mm -hmm. Можно вообще разбить площадь. Тут же, опять же, на уровне идей, можно разбить площадь на сектора и, например, отдать что-то молодежи, что-то э, пенсионерам, ну, если так, соци... yeah. возрастные категории, или наоборот, там, э, все социальные взять, да, представителям культуры уголок отдать, а другой представителям, ну, например, какой-то нетрадиционных видов искусств. Наследок эскалации войскового конфликта Олег Вячеславович так же прокомментовал, насколько есть ситуация в Словенскую и початок мобилизации. Война уже сюда никогда не вернется. Вот поверьте мне, никогда. Я это, ну, как бы, э, завер... Э, Заверял, заверяю и буду заверять. И так оно действительно и будет. Но в этой ситуации, когда идет эскалация боевого конфликта на линии конфронтации, естественно, идут определенные шаги, та сторона предпринимает для... Скажем так, провокации для совершения провокаций на территории украинского государства. Поэтому периодически засылаются дивизионные группы как в группах, так и по отдельности. Точно так же есть люди, которые уже навоевались там и решили возвратиться в ну, свои родные пенаты, отдохнуть. И они тоже являются источником определенной опасности. Поэтому я и призвал горожан быть бдительными. А на сегодняшний момент с общей остановкой, ну это по всем городам Донецкой и Луганской области, приняты меры повышенной, скажем так, обеспечения обороноспособности. То есть есть усиленный, режим патрулирования, и для этого как раз и проводятся мной координационные встречи со всеми силовыми подразделениями, где мы распределяем, вот как, кто, то есть координирует действия городдел, но батальоны, которые дислоцируются в городе, они считаются как бы прикомандированными. И Количество патрулей регулирует уже дел. Что касается повесток, то э, военком же вам рассказывал механизмы через опять же, предприятия, через ЖЭКи и через поселковые и ну, сельсоветы. То есть процесс пошел, результативность пока не знаю. Ну, мы сейчас э, говорим о том, как и с повестком. Это не значит, что мы предписали, как и по повестке. Не значит, если повестка пришла, то завтра ты пошел в армию. Вот до того как ты ушел в армию, э, ну, очень долгие процедуры э, проходят, э, в том числе медкомиссия и э, будет еще призывная комиссия работать. Для для техники то же самое. То есть мы предписание раздали, это значит, что она должна быть на готове. И на сегодняшний момент, например, часть предприятий уже обращаются к нам и говорят, ну вот у нас та техника не готова, и это. И мы предлагаем им сделать, ну вернее, транспортный отдел военкомата предлагает сделать замену. Також на пресс-конференции торкнулся питание финансирования к водоканалу и проблемы погашения заборгованности по зарплатні. К сожалению, Горводоканал по-прежнему работает на убыток. Несмотря на заверение нового руководства, которое пришло полной командой, вернее, такой масштабной командой туда, три месяца назад квартал, и сказали, вот тут вот, вот на исполкоме у нас звучало, что тогда директор Горводоканала новый сказал, что мы за три месяца сделаем там конфетку. К сожалению, вот заслушали отчет на исполкоме, признали неудовлетворительным их работу. Потому что изменений никаких. И в финансовом плане на Новый год тоже никаких изменений. То есть, как была бюджетная, ну, скажем так, он лежит на датировании городском, так и остается это коммунальное предприятие на датировании. Вот мы 400 тысяч в конце прошлого года выделили им, к сожалению, в связи с закрытием бюджетного года они не дошли до них. Сейчас мы будем перезагружать эти 400 тысяч, и я думаю, через неделю они появятся на счетах Горного канала. Но это вот та последняя помощь, которая была в том году. О новой помощи мы можем говорить, и я сегодня придут сотрудники Горного канала, только можем говорить в рамках новой, новой сессии, это только в феврале, когда будут приняты социально-экономические программы, и тогда мы изыщем, я думаю, возможность финансовой поддержки горводоканала. Мы будем реорганизовывать горводоканал, потому что, ну, я вот сейчас уже вижу ресурс, у нас есть небольшой, так боюсь загадывать, но в феврале мы сможем им оказать поддержку, а потом уже вряд ли. Вот. И поэтому, скорее всего, станет вопрос реорганизации Горводоканала. И тогда уже ну, будут и в том числе болезненные решения, как и для самого Горводоканала. Особливу увагу приділили комунальній сфері, адже на дворі зима, а будинки постраждалі в результаті АТО вимагають реконструкції. Яскравий приклад – 53-й будинок по вулиці Леніна, де мешканці збирають талу воду у будь-якій ємності. Комунальна сфера це ті многоквартирки, котрі ну около двохсот домов В більшій степені около 40 домов постраждало з цих 200. тобто 160 – це там небольші, незначительні больші, а 40 поврезення. серйозно пострадали. То от із 40 домов, ну, скажем так, процентов 60-70 уже восстановление, ну, совершено, ну, в объеме, скажем так. Хотя остаются проблемные несколько домов, на них работы вот сейчас, в данный период, мы, скажем так, самое, вот, я считаю тоже, главное достижение тогда осенью, когда я пришел, было в том, что мы столкнулись с мертвой точки. То есть они начали выполняться эти работы. Потому что, если вы помните, я тогда вам цифру говорил, 70% домов даже не имели проектно-сметной документации, экспертизы на работы. На достижение было, что мы это сдвинулись с мертвой точки и пошли. Мы на сегодняшний на тогда уже были завершены все эти проектные работы. ремонтом везде приступили. Единственное, что в связи с, оконч... с окончанием финансирования на в прошлом году, бюджетный год, то некоторые фирмы, подрядчики, э, ну, приостановили свои работы. Но это приостановили, они будут продолжены, потому что э, мы вот этот кредитный кредитную задолженность, которая образовалась, мы ее восстановим, вот будет неочередная сессия, или сейчас, или на этой неделе, или чуть позже, вот мы ее перекинем на этот год, и работы там продолжатся. Это что касается коммунальной сферы многоквартирных домов. Ну, за исключением Бульварной 4, потому что там на самом деле ситуация сложная, ее на финансирование взяла область, ее сразу исключили, как наиболее пострадавший дом, для того, чтобы целевую туда помощь направить. И областное управление капитального строительства взяло на себя разработку проектно-сметной документации, освоило, сделало, начали работы, а вот финансирование почему-то до сих пор не дошло. Ну, как бы вопрос открытый. Вот там действительно, ну, вот для меня Вопрос, который я буду задавать и буду вот ну, как бы активно э, продолжать э, подымать в соответствующий, ну Там, где компетенция, потому что там компетенция Кабмина. Потому что Кабмин взял на себя ремонт этого дома. А все остальные дома, они лежат на нашем балансе, на нашем э, бюджете розведку Ну, он, к сожалению, маловат в этом году, но я думаю, что-то придумаем. То есть, в любом случае, отремонтируем. Я думаю, к лету мы выйдем на... Ну, как бы на то, что в многоквартирках будет совершен, завершен ремонт. По частному сектору, там, конечно, ситуация более трагичная, более плачевная, потому что из города мы не можем выделить эти деньги и, я так понимаю, в связи с тем, что боевой конфликт начался ну, как бы в новой стадии сейчас ну и перед новым годом это было особенно сейчас многие города селения пострадали в зоне конфликта то там был приостановлено вот этот механизм запуска постановы кабмина о компенсациях пострадавшим, потому что, ну, на сегодняшний момент действительно там уже хотя бы была выработана определенная схема, определенная актировка, и мы тоже с своей стороны сделали актировку этих разрушений, то в связи, скорее всего, что с таким большим объемом разрушений, на который сегодняшний день столкнулся Донбасс, там Будут корректировки. Вот. Поэтому по частному сектору поки продвижек нет. На не квапці тем перемотних робіт викликають питання щодо корупційних схем. На питання яким чином діюча міська влада планує боротися із цим явищем, Олег Зонтов запропонував доволі різкий, але законний спосіб. Тут два Во-первых, всі чиновники должны повинні... быть не важно, чиновники, які в городскому апараті працюють, или чиновники працюють в бюджетной сфере, там, здравоохранение, в образовании, в коммунальном предприятии, неважно, они должны понимать, что они работают, у них в должностных обязанностях записано осуществлять услугу человеку, которому приходят. Причем услугу это они осуществляют за деньги, которые им платит государство. Вот. А вот другой вопрос, а другой вектор, это уже человек, который идет за этой услугой. И вот тут у него уже право выбора. Вот. То ли он э, иногда, ну, скажем так, идет навстречу э, какому-то своему внутреннему желаю, да бог с ним, э, мне надо решить побыстрее, и он начинает там сам предлагать. Поэтому я всегда честно и говорю, что мне немного это непонятно. Если у кого-то есть конкретные факты, пожалуйста, заявление, прокуратура или город дел. Все. А так, ну, беседовать. Интересовала журналистов и подальше доля славянского курорта. Отже, что ожидает миссис Куздравница в буднему версия секретаря миссискрады. Один из народных депутатов, который работает у нас на территории, заявил, что он внес законопроект, который позволит, ну, скажем так, реабилитировать славянский курорт. Я почитал этот законопроект. Там несколько фраз и полностью за счет... Госуда, за счет государства. Выкуп, стопроцентный выкуп путевок. Я объясняю, ну такого не может быть. Есть как бы Укрпрофздравница, которая принадлежит, которая проводит там тендера, которые еще там есть какие-то контрагенты. Нет, вот этот законопроект сработает. Ну, естественно, его никто даже и рассматривать не стал в Верховной Раде. Поэтому в этом направлении, чтобы полностью перевести его на госзаказ, ну вряд ли какие-то перспективы есть. Есть перспективы в развитии именно у его собственника, у И Когда, опять же, народный депутат, который работает у нас в территории, поставили передо мной, Задача: А почему вы не обращаетесь там в кабин в Верховную Раду? Я говорю, подождите, у них есть собственность Укр, профздравница. Обращаться надо к Укр И мы к и обратились. Мало того, у меня был и генеральный директор славянского курорта полностью делегация, то есть, какую помощь от города мы можем оказать, но у них есть свой собственник, который должен быть или заинтересован в восстановлении, или не заинтересован. И если у собственника нет заинтересованности, то как бы мы с вами ни бились? Кому бы вы ни просили вот а мы просили попутно мы еще до этого обращались чтобы перепрофилировать его может там сделать госпиталь ну на меня обидели значит э -э -э представители слав курорта приехали, говорят, нет, так не должно быть, мы не хотим быть в госпиталь, в госпитале у нас есть Славяногорске, у нас есть прекрасная база, ну давайте в этом направлении действовать, вот, ну кроме давайте больше ничего не произошло. Завершилась пресс-конференция питанием про яскравые высловления активистов, что пришли ходою на День Соборности. Насколько возможно владе координировать подобные заходы, также прокомментировал Олег Зонтов. Городская власть участвует, она координирует эти действия. Вот. И организаторами, инициаторами выступают общественные организации. Поэтому, вот как, например, перед этим была акция э, э, единства и поддержки жертв э, э, Волновахи», я говорил, что она как бы не формализирована. Это акт, который вот, ну, объявили. Точно так же, вот там же несколько организаций выступало с организаторами. И городская власть, я еще раз говорю, функция ее координации действия. Но запретить или контролировать мы не можем. Вот как по поводу э, таблички на памятнике э, Владимира Ильича Ленина тоже. Вот. Ну, каждый волен своей. Ну, вот нашлась группа людей, которая выражает вот этот взгляд, который там является ну, их точкой зрения. У некоторых э, нашлась другая точка зрения, они плакат туда привязали ну, или подцепили. У всех свои точки зрения. Другой вопрос, э, вот как, как сделать так, чтобы все эти точки зрения действительно не разъединяли наших жителей, а найти консолидирующие, вот это вот задача уже для городской власти, в том числе для меня. И возможно, и на дальнейшем, когда мы там… Э, акции будем проводить вместе с общественными организациями. У нас есть уже опыт, мы здесь собираемся, обсуждаем, вплоть до мелочей. Тут, возможно, мы не обсуждали, хотя я еще раз подчеркиваю, стихийное проявление каких-то чувств, вот, ну, это...